вернулся. Так, да, 105, значит, притащили со стуком двигатели. У вас 12 минут поработать кассовым флангом. Заберу сейчас вас. Я уже посмотрел, конечно, когда кабинка была поднята, антифриза в автомобиле нет. Есть там что-то на донышке. Но его тут еще нет. Посмотрим. Опять наша монтажка ходит, гуляет. Уровень масла. Вот. Стук двигателя, говорят, хороший. Ну. То есть уровень, серединка. Масло стоит, то есть антифриза в нем нет, эмульсии нету. Значит, у нас по гильзам все в порядке. Ну, так между делом пока сняли клапанную крышку. Думали, может что-то здесь бывает, что ломает направляющие. И вот эти поперечины просто сползают. Но поперечины здесь все на месте, а звук, говорят, что прям конкретно металлический. Будет, наверное, у нас там все это внизу. Вот сейчас сделаем диагностику, посмотрим, что у нас там. Вот, здесь все хорошо. Вот, но стук уж прям, говорят, явно какой-то сильный-сильный. Сейчас сделаем диагностику, посмотрим, что нам покажет диагностика. Недостаточное участие 4-го цилиндра. 10 числа это было. Температура была 77. Датчик температуры охлаждения жидкости, слишком высокая температура. 1.08.21. Температура 110. Датчик давления топлива чрезмерно низкая. 3.20. Датчик уровня масла, предупреждение о низком уровне масла при включении зажигания. Недостаточно участия 4-го цилиндра. Датчик давления топлива. Заслонка моторного тормоза. Перезвоню, скажу, что ли, падла. 247. Слишком высокая температура двигателя масла. Датчик уровня масла. Низкий уровень масла. 247 повторений. То есть масло грелось давным-давно. Кроме геморроя с солярой. Ну, так, это можно будет еще, это черную Volvo перегнать сюда. Я тебе сказал, что воздух есть. А? Сделка года, это. Нихуя себе, что-то я просто 2 раза заглянул в дом, въебался. Откручивай уже. Откручивай давай, я уже прилетел. Ну, судя по щупу, антифриза там нет. То есть уровень нормальный. Не, ну конечно, может быть, его там не было, этого масла, блядь. Антифриза может нет. Но антифриза в бачке точно нет. Ну, не было его там. Ну, скорее всего, что его там просто не было, блядь. Просто Куда он делся? вопрос. Все везде сухо. Нигде ничего не капля. Сейчас посмотрим. Тут будет у нас антифриз, нет? Нету. Нету. Ну, на щупу его тоже нету, соответственно. Что за шмет какие-то? Ну, что? Я так подозреваю, это недостаточное действие 4-го цилиндра сейчас вываливается.
Вот это вот участие 4-го цилиндра недостаточно. Вот сейчас похоже, что бочку и сливается. Вот сами видели, сколько раз этот автомобиль перегревался. То есть тут хорошего ждать, по большому счету, нечего. Ну, масло, ладно, хоть было, то вперед. Уже хоть какой-то плюсик. Еще один мотор снял. Че? Стружка лежит, дохуя причем. В поддоне. Раз, говорят, присутствует характерный стук, я думаю, что это как раз таки и есть наш 4-й цилиндр. Размотало. Вот как буквально вот совсем недавно был точно такой же мотор и точно так же 4-й цилиндр был размотан. А, это? Лампа сюда. Так, снят поддон. Как видим, вот оно наше золото тут. Вот такие здоровенные прям куски валяются. Вот. То есть стучал он. Это случилось не сразу. Я вам так скажу. На этом еще ехали и ехали. Ну и вот он наш 4-й, как видим, там вместо вкладыша шель. Ну и соответственно от вала там ничего не осталось. Щель. Вот сейчас надо смотреть, что у нас по коленвалу. Сейчас маленечко все это дело стечет, потому что ну так это невозможно. Просто капает. Маленечко обтечет. Хотя вот уже 2 дня не запускали его, да? И все равно масло капает. Маленечко обтечет, будем скрывать дальше, смотреть. Вот. Ну, стружки здесь, сами видите, полно. Так, сняли, значит. О, так тут, блядь, вообще конкретно его размотало. Вот. Вкладыш-то вот он здесь его аж втерло, блядь. Ну что, втерла, Да, ну и коренные, соответственно, провернула тоже. Вот они. Вот я их даже 2 спокойно вместе веду. Так долбило, так, наверное, проверяю. Да. Все. Вот я их даже вижу. Они даже так крутятся, я их руками кручу спокойно. Да. Первый же попавшийся коренной. Ну, все это. Привет мотору. Все, то есть тут другого-то не дано. Вот он верхний вкладыш, теперь уже внизу. Блять, отверточку бы я бы второй еще достал. Вот. Да любую, мне просто подоткнуть с одной стороны. Ну, что они почернели, блядь, их вертел уже давно. Ну да, это не вот то, что сейчас это произошло, это уже... Вот белый блин трубатый, наверное, тоже из этого было, потому что масло перестало там. Так, наверное, да. Ну, смотри, что выбил уже. Так легко я эти вкладыши еще не доставал. Буги шлифануло. Это нервный смех. Хуже ему уже не будет. Да, вот так вот открыли. О, бля! Сука, блядь, прям в поддон упал. Снайпер вага, блядь. Да, отверстие тут все. Забуксовало. Вот так вот выглядит коренная шейка. Ну, это у нас шатун. Это вот все, что достал.
из поддона. Вот он вкладыш, я его достал. С буртами получился теперь, да. Ребят, в общем, для вас плохая новость. Как видите, сегодня у нас понедельник, значит 19 число. Пришли на работу. В общем, вот тут такие новости. В общем, владелец принял решение этот двигатель не восстанавливать, отдавать. И вот так как есть. И причем двигатель уже продали. Ой, двигатель, говорю, автомобиль уже был продан. Вот его прям отсюда в выходные увезли, пока мы отдыхали. Вот, так что даже собирать не стали. Все, поддон так сверху прям в нагрузку отдали. И все, автомобиль уехал. Вот так сейчас быстро заканчиваются ремонты, не успев начавшись. Ну, вот. Такие, в общем, дела. Соответственно, видео на этом будет у нас заканчиваться. Так, ребят, ну, сами видите, в среду мы разобрали, дефектовали мотор. И в субботу автомобиль уже покупатели приехали с деньгами, забрали. Вот, ушел он за 1,8. Вот. Пробег там что-то, по-моему, около 1,5, наверное. Да, где-то около 1,5, если не путаю. И года где-то у него, по-моему, 10-11 год, где-то вот так вот. Точнее, не могу, конечно, сказать, но где-то вот 10 или 11 год. Ну, не суть важно. Факт тот, что, ну, вот даже в таком состоянии, то есть без двигателя, техника сейчас пользуется спросом. То есть люди забрали, вот, видимо, под восстановление. Видимо, либо есть двигатель, либо еще какие-то вопросы. То есть, ну, сам факт, приехали, что, в среду вечером мы задефектовали, в субботу с утра его уже утащили на чалке. То есть все. Махом даже вот такая техника махом сейчас раскупается, и вопросов нет. То есть вот. Видео, конечно, не получилось никакого, но сам факт, вот, что есть, то есть, то есть деваться некуда. Вот. Владелец не стал заморачиваться. Он сказал, не хочу вкладываться. Вот. Тем более, он говорит, я уже ее планировал перед этим продавать. Ну, раз она вот такой еще выкидон ему сделала, сказал, вот, за такую цену заберут, отдам. Все, люди тут же приехали, забрали. В общем, вот как-то так. Вот, делайте выводы сами. Ну, вот такие вот дела. Видео получилось, конечно, коротенькое, но деваться некуда. Вот. Как-то так. Всем пока. I'll be back. Stay here. I'll be back.